цены нельзя поднимать. От указа главы республики мы специально вышли, чтобы цены не поднимать. Как избежать роста цен перед Мархаш? Вот задача, поставленная перед единороссами в рамках партийного проекта «Народный контроль». Под прицелом у проверяющих крытый рынок в Назране. Цены на фрукты и овощи тут же протоколируют. А я делал груши. Груша 160 рублей есть, 180 Виноград. рублей есть. Виноград 250 подряд. Килограмм моркови и картофеля по 80 рублей, огурцы от 130 до 140, клубника 250, бананы 80. Цены от прилавка к прилавку разнятся, подмечают проверяющие. К примеру, клубнику Раисы Нагаева от 280 до 300 рублей. Все дело в разном сорте и поставщиках, объясняет продавец. Вот это примерно я сегодня 290-285 купил, 300 могу я продать, потому что я аренда дали. Да. А другой есть примерно там 250. А так одинаковые. Клубник. А так сорта никто не смотрели. Надо с первым. Первый сорт есть, второй сорт есть, третий сорт есть. Поэтому на разных ценах. Как мы видим, тут в большинстве продавцов, честно говоря, отсутствуют ценники и разнятся цены. Мы попросили администрацию, потому что сказали, есть указания главы республики, вплоть до того, что закрывать рынки, если цены поднимутся. Поэтому мы будем контролировать и сказали им, даже вот некоторые ссылают, что на оптовиков, что мол, оптовики поднимают цену. Мы сказали администрации, если оптовики будут поднимать цены, во-первых, не принимать, если будут поднимать, пригласите нас, вместе делаем проверку. А вот повысились ли цены на самом деле и ожидается ли их рост в ближайшее время? На этот вопрос администрация рынка отвечает отрицательно. Цены разные, но от качества, скорее всего, зависит. А то, что там, если кто-то говорит, говорят некоторые, что там в связи с праздником цены добавят, это нет. Очень большая конкуренция, и поэтому здесь цены никто не добавит. Из-за конкуренции здесь, наоборот, старается продать как можно дешевле. Цены растут, наверное, не из-за того, что праздник там или еще чего. Просто сейчас такой момент, старые запасы заканчиваются. А новых еще пока нету, еще уже такой месяц как раз, да, май месяц только начался. Вот даже если взять лук, вот ездили буквально 2 дня назад, которые брали хасаюшки за 20 рублей, сегодня умоляли по 23 рубля опытом там хасаюшки, вот кто 2, 3, 5 тонн берет, умоляли, чтобы по 23 мы его продали. Поэтому здесь, пользуясь моментом, даже при желании не получится поднять цену из-за конкуренции. А как же с ценами на продукты первой необходимости? Мука от 250 рублей, 1 литр масла от 130, 5-литровая бутылка 630. По сравнению с началом месяца сейчас цены приемлемые, отмечают и покупатели. Пока высадят, ближе к Мархаш, Аллах вахша. Заглянули проверяющие и в супермаркеты. Здесь цены на муку, сахар и подсолнечное масло оказались чуть ниже, а вот на овощи и фрукты цены почти такие же, как и на рынке, и даже выше. Насколько я смотрю, вот, по сравнению с другими магазинами, некоторые товары чуть-чуть, мне кажется, дороже, но здесь качество товаров, на сегодняшний день качество товаров здесь очень первоклассное. Рядом больница, в связи с этим, наверное, у них покупателей будет меньше, если у них товар будет некачественный. Товар качественный, ну и цены, соответственно, чуть-чуть там по сравнению с тем, что мы проверяли сегодня, вчера, несколько. Итогами мониторинга торговых точек пока проверяющие остались довольны. Резкого скачка цен нет, да и повышения тоже. Отметим, что распоряжение о введении постоянного мониторинга цен на потребительские товары и услуги было подписано в марте премьером страны Михаилом Мишустиным. Необоснованность повышения стоимости единороссы будут проверять каждый день во всех городах и районах республики. Дана Плеева, Акрамат Дасхоев, Новости 24.